Без сплошных, на. Да, блядь, щегол, ебаный, блядь. Еще одни за нами, ебаный рот. Йоу! GTA, блядь! Ты 5 звездочек набрал уже! Ебать! Ну что, все? Сейчас вертолет прилетит. Съебываемся от них. Давай. Там сначала там бьем. Сначала там. А где вертолеты? Нет, Корби, нельзя стрелять. Еще одни, слышал, мать. Да похуй. Еще одни, ёб твою мать, 5 звездочек точно есть. Все, давай, Слав, пока мы заняты немножко. Сейчас, ребят, с вами поиграем, что ли. Да-да, жди на улице, да-да-да. Я ждал такого. Я буду, куплю ВАЗик, затонирую нахуй. Они сейчас здесь повисли. Все, пизда, встали. Нет, нихуя не встали. Бля, красавчик, Андрюх, я тебя люблю, блядь! Вообще просто молодчик, отвечаю, просто красавчик, бля, бля. Блядь, просто вообще шикарно. Блядь, прям. Нет, сзади никого. Быстрее надо ебашить отсюда, в двор и в муши надо. И мы пешком идем. Не-не-не, мы еще гуляем пока. Снимай видео, там ты снимаешь? А не слева. О, блядь. Ты мой кумир, блядь. Что, еще раз по советской? Да, давай, давай. Ебать сейчас просто народ. Там знаешь, что после Эллы Слава говорит? Блядь, давай еще после Эллы проехайся. Прямо, блядь, ублюдки, сука. Я обожаю, не говоришь, пацаны, я сюда приеду. Бля, буду. Нахуй. Не куда-нибудь, а нахуй. Бля, дурак, что таксист. А они знают, что ты, Андрюх, можешь проехать в автономии, они боятся поэтому. Без проблем вообще, как мне бы делать. Ебать, GTA-шка. О, блядь. Все, ёпта. Все, сука, пидорасы, бля, ебаные. Андрюх, вот скажи по чесноку, ты в детстве много в GTA играл? Че, сказывается сильно? Да. Охуеть как. Ну как ты побеждаем? Ну вообще крутые парни. Я просто не понимаю, цель преследования, понимаю. Ну все, пора уходить, а то без бензина останемся сейчас. Хуйня, зальем. А мы уйдем от них? Хуйня, говорит, зальем. Как ты, блин, в погоне зальешь? Я ссать хочу, я ссать хочу, например. Да не ссать. В окно ссы, когда они рядом будут. Не, в баке. Четырка нормальной тачки, смотри, до сих пор едет, да? Вот это выходные, я понимаю, блядь. Вот это праздники майские, блядь. Хуйня, тут не догонит. Кошка слева будет делать. Да. Сначала справа.